Поджигательница. Чиркаешь, как женщины все. Нормальные пацаны так не чиркают. Вон береста еще ближе, вот это вот береста, вот сюда. Нет, спичку неправильно держишь. Спичку надо горизонтально держать. О, пошло. Посмотрим, как пошло. Може биркма, може не биркма. Може пойде, може не пойде. А пацаны вот так. Вот начинается. Да, вот. Соня, учись, как зажигают нормальные мужики, туристы. Покажи еще раз, как правильно чиркать. Как правильно чиркать спичку, показывает мастер спорта по разжиганию костров. Стельмашенок Денис. О, Соня, покажи, как поняла. Нет. Неправильно. Еще раз. Попытка number 2. Весь коробок сейчас спать. Спичку держишь не так. Не так. Вот так, да, вот так. Так надо спать весь коробок. Вот так, да. Не. Нет. Еще раз показывай. Ей покажи еще раз. Под углом. Да. Все, не чиркай. Коробок сожжете. Соня сама, как нормальные пацаны. Ты ж нормальный пацан у нас. Не. Коробок наоборот наклони. В другую сторону. Покажи руки и поставь, как правильно должно быть. Спичку повернее в руках. Вот так, коробок. Вот так. И так дышь. Ясно? О! Почти.